Дорогие мои, рекомендую всем вот такие вот конфетки. Это сахар пережженный от кашля, от простуды. Ну, нечаянно вчера сгорел у меня сироп для бананового варенья. Сироп я переделала, а это все завернула, положила в гелевые формочки, и получилась у меня такая вкусная конфетка. Сейчас я ее кушаю с чаем. Вот, очень-очень вкусно. Рекомендую.